Стук милости. Сподвижник Али и Фатима, дочь пророка алейхиссаляту вассалям, жили в крайне скромных условиях. Их жизнь была полна материальных трудностей, но их вера и преданность Аллаху всегда оставались на первом месте. Они были примером настоящего упования и благодарности. Однажды вечером, когда Али и Фатима были дома, к ним подошел бедный человек, измученный и голодный, и попросил помощи. У них оставался только небольшой кусок хлеба, последний запас еды в доме. Фатима, взглянув на голодного человека, почувствовала его боль как свою собственную. Она не могла оставить его без помощи и, собрав всю свою решимость, отдала этот последний кусок хлеба. Али, видя искренность и сострадание своей жены, с благодарностью поддержал ее решение. Этой ночью, когда тьма окутала их скромное жилище, Али и Фатима легли спать с пустыми желудками. В их доме не было ни крошки, чтобы утолить голод, но вместо жалоб и отчаяния они обратились к Аллаху с молитвой и благодарностью. Их вера была настолько сильной, что они знали, Аллах не оставит их в беде. Они молились всю ночь, прося милости и помощи. На следующее утро, когда первые лучи солнца начали пробиваться сквозь окна, раздался стук в дверь. Али открыл дверь и увидел человека с мешком продуктов. Этот человек сказал, что он был глубоко тронут рассказом о их милосердии и хотел помочь. Мешок был наполнен едой, которой хватило бы на долгое время. Эта история является одним из многих примеров, как даже в самые трудные времена вера и милосердие могут привести к невероятным благословениям. Пусть она вдохновит каждого из нас на добрые дела и укрепит нашу веру в милосердие Аллаха. Подпишись и распространи благое.